Сегодня по традиции сербы будут сжечь костер в разных частях города. И еще они продают вот такие, как я бы их назвала, кошачью траву и банные веники, которые нужно тоже поджигать и размахивать ими, чтобы что-то там с счастьем связано. Вот, и не знаю, как это будет выглядеть. Это веники обычно вообще в домах раньше жгли, когда приходишь в гости кому-то, там, типа, говоришь на местном языке «Христос воскрес», «Воистину воскрес». Вот, и что с травой делают, я тоже не знаю. Вот, а прямо около нашего дома я видела огромные бревна в виде костра, то есть тоже будут разжигать сегодня. О, какие прикольные игрушки стеклянные. Вот, поэтому, может быть, даже сегодня вечером покажу вам местный костер, как это выглядит. У нас типа на Масленицу сжигают чучело, а здесь вот на Рождество делают такое. Вот, а что связано с вениками, это, конечно, интересно довольно-таки. Тут прям очень много кто их покупает, это прям какая-то фишка такая местная. Вчера было 0 градусов, сегодня и ближайшие 2 дня плюс 14. Прям какое-то рождественское чудо. В общем, хотела вкратце, кому интересно, рассказать, что вот это были за веники и что за кошачья трава. Кошачья трава – это проросшая пшеница. И сегодня у сербов постное меню, а завтра нормальное. Ой, собачка. Вот. И на столе обязательно должен быть мед, символ сладости бытия. Ну вот, она сейчас на меня лаять будет. А нет. Мак обязательно, как символ достатка. И вот эти пшеницы проросшие. Пшеница – это символ возрождения новой жизни, символ Христа. А этот дубовый веник – это положайник, или как он там называется, полежайкин. Это, в общем, человек, который первый приходит в дом, ему дают этот веник, поэтому в Рождество нужно обязательно внимательно отнестись к тому, кто к тебе первый придет в дом. Желательно, чтобы это был родственник или друг. Ну, а некоторые назначают и членов семьи кого-то специально, там ребенка, например. Ему дают этот веник, и он должен прямо в квартире над ванной, вот так как сейчас, раньше эта традиция была в домах, а сейчас в квартирах. И, соответственно, в ванной просто жгут этот веник, приговаривая, сколько искр, столько и счастья, и столько и денег. В общем, это такая местная традиция, связанная вот с этим дубовым веником. Ну, этот веник называется бодняк, а не веник. Вот. А вот этот костер, вот их вообще по городу будет несколько, но вот этот ближайший к нашему дому, я хочу сегодня вечером выйти посмотреть, как его будут сжечь. Тут, в общем, воткнут флаг, и бревна лежат. Люди уже столпились, но еще ничего не жгут. А вон там на балконе такая елка красивая. В новогоднюю ночь сидели дома, сейчас решили все-таки выйти, посмотреть, как это происходит. И в той стороне костер вдалеке видели, жгли. И вот здесь прямо вдоль дороги столпились. И вот эти с вениками очень много людей ходит по улице. Вот это место, которое я днем показывала. Сейчас тут еще больше людей прибавилось. Музыку кто-то, вот колонку принес. Дети бегают. У нас Женя ассоциации, что, наверное, на пионерской тусовке примерно так и выглядят. Костер, музыка 80-х. Вон даже застолье типично дачное. Мы подошли прямо к началу, его только-только разожгли.
Петардасты вот здесь у нас присутствуют, которые петарды уже 3 штуки зажгли, причем мужикам 40 лет. Петардасты, я говорю. Вот люди, которые пришли с вениками и с ветками, идут их сжигать. Мы, в общем, не будем... Вот видите, ужас какой. Даже женщина вздрогла. Мы не будем дожидаться, пока он будет разгораться. Пойдем домой, потому что у нас Лисия и так трясется уже от всего этого. Надо ее утешить. Одну там оставили. Вон у нас во дворе тоже местечковый костер сделали прям под окнами. Тут как-то даже поспокойнее.